Ваня, копать надо! У него сапоги сейчас там останутся. Спасение утопающих. Дима, рукавицы надо? А вообще с ногами выдохнуть. Он его сейчас вообще закопает нас. Не будет у нас геодезиста потом. А? Ты оттуда переходил? Топ. Решил дорогу сократить. Он еще глубже вязнет, блядь. Надо чалку. Ваня, может чалку зацепить? Хуй сядет на нее. Копнуть, не дай бог, вот именно, блядь, ноги переломает. Ты кричи, если чё? Из грязи в князи, блядь.